Вы не имеете права этого делать. Послушайте меня. Вы не имеете права в... этого делать. Сегодня мы подаем жалобу в Европейский суд по этому факту. Вчера на то, что вы лично нарушили ее права по статье 8 Европейской конвенции по правам человека. Больше мы вам этого не позволим делать. Вы не имеете права этого делать. Не надо, уважаемая, не, не надо, не надо рассказывать частную информацию. Вчера замминистра здравоохранения и, осталь... и пенитенциарная служба распространили график ее лечения. График ее лечения против закона 8 Европейская конвенции о правах человека говорили о том, как она себя чувствует, что она поправляется, какой распорядок дня. Это, это не было э, с, э, согласовано ни с доктором Хармсом, ни с моей мамой. Она не давала согласия на распространение этой информации. Это было сделано для того, чтобы сегодня в, в суде... Прокуратура подала э, такое как бы основание для переноса суда, что она находится на лечении. И поэтому вся эта информация незаконно была выведена в СМИ. Сейчас мы будем подавать жалобу в Европейский суд о том, что нарушена статья 8 Европейской конвенции по правам человека о распространении личной информации и внедрении в личную жизнь людей без основания и без согласия. На это людей, которым принадлежит эта частная информация. Остальное... Информация о том, что мама действительно отказалась от части процедуры. Да, она в знак протеста того, что на нее наносится очень серьезное сейчас давление. Сейчас, я так поняла, об этом три часа будет говорить сам доктор Хармс, и, не, и нельзя сейчас говорить о том, что он что-то передал или сказал, или на основаниях его слов. Сейчас три часа, я так поняла, он сам скажет свою позицию о том, что происходит. Такое беззаконие продолжается. Вы говорили сегодня коллегам нашим о том, что какие-то люди в штатском форме присутствуют постоянно в палате Почему, еще раз, почему, да, да, почему э, охрана, охрана моей мамы это мужчины, это должны быть женщины. Не то, что она незаконно сидит сейчас в колонии, а то, что э, ее охраняют мужчины, что находятся э, скрытые камеры во всем помещениях, во всех помещениях, где проводится терапия. И плюс к тому распространяется ее частная личная информация, ее здоровье сколько можно врать, сколько можно распространять незаконно ее информацию. Есть же у нас какая-то защита прав человека, уже, наверное, ее не осталось. Поэтому мы обращаемся в Европейский суд, так как знаем, что другой возможности у нас обратиться в украинский суд нет. И защищать наши права в украинском суде никто не будет. Жень, Я а вас врачи прошу о том, просто, что, что... Если мама не будет сейчас лечиться, если немедленно не начать лечение, очень велика возможность инвалидизации. Конечно. При каком условии она готова возобновить процедуры? Вы понимаете, я, я прошу вас послушать тоже доктора. Я поняла, что он сейчас готовится к этому. Я не знаю, что он скажет по поводу процедур. Я не могу сейчас об этом Но, мама, вам не говорить. Готовила, при каком условии она готова дать согласие на возобновление процедуры? Я думала, что они общались именно с доктором, поэтому, поэтому да, Жилья, да. Смотрите, я не знаю, извините, он сейчас вот, я так поняла, даст свой комментарий, я просто не знаю, я просто хочу как, как защитник своей мамы заявить о том, что ее права нарушаются каждый день. И в, и в больнице сейчас она в худшем состоянии, чем в колонии, потому что психологическое давление на нее из-за всего этого видеокамер и всего остального, что ее частную информацию публикуют каждый день и рассказывают рассказывают о том, какое у нее состояние. Это абсолютно незаконно. Человека, когда она была здесь в